С наступлением пожароопасного периода огнеборцы работают в усиленном режиме, особенно последнюю неделю, когда в день на пульт 101 поступало больше 50 звонков. С чем связано увеличение количества возгораний и как не пострадать от огня, рассказали спасатели. Только за прошедшую неделю в области произошло 36 пожаров и 205 возгораний сухой травы. Больше всего пришлось на Петропавловск. Огнеборцы 9 раз выезжали на вызовы. 7 сообщений о пожарах поступало из Кызылжарского района. Увеличение ЧС связано с малоснежной зимой, говорят спасатели. Если раньше места находились в воде, то в этом году там фиксируется засуха. Согласно распределению пожаров в разрезе сельских округов, наибольшее количество пожаров произошло в Бескольском, Рощинском сельском округах. Это по 5 пожаров. В Кызылжарском 4, Прибрежном, Петерфельском по 1, и в Соколовском, Бугровском, Осановском, Якорьском, Светлопольском, Рассветском, Архангельском по 1 пожару. Так, с начала пожароопасного периода, это у нас с 3 апреля, противопожарной службой Кызылжарского района осуществлено свыше 25 выездов на возгорание сухой растительности, камыша на общей площади более 65 гектар. В этот период, то есть за прошлую неделю, у нас произошло 9 пожаров. Причины возгораний – неправильная эксплуатация печного отопления, старая электропроводка, неосторожное обращение с огнем, разжигание костров в ветреную погоду. Последнее – самое частое. Каждый день на телефоны североказахстанцев приходит уведомление об усилении ветра, но в дачный сезон многие не обращают на них внимания и сжигают на своих участках сухостой, бытовой мусор. Как итог – крупный пожар. С начала текущего года в области зарегистрировано 175 пожаров, в огне погибло 14 человек, получили травмы различной степени тяжести 6 человек, от отравления угарным газом без возникновения пожара травмировано 9 человек, из них 2 детей. Прошедшая неделя текущего месяца на территории Северо-Казахстанской области характеризовалась высокой пожарной опасностью, осложнениями погодных условий – это отсутствие осадков, повышение температуры воздуха и усиление ветра. Огнеборцы еще раз напоминают о соблюдении элементарных правил пожарной безопасности. Если вы разжигаете огонь на своем дачном участке, то не стоит оставлять его без присмотра при сильном ветре и вовсе нужно отказаться от этой затеи. Анастасия Кузнецова. Итоги дня.